Здравствуйте, эфир телеканала «Грозный» продолжает информационная программа «Новости». В студии Седа Сапарова и сегодня в программе. Главное богатство республики – здоровая молодежь. Наркомания, алкоголизм должны быть приравнены к терроризму. В Грозном открылась ассамблея «Молодежь Чечни за здоровый образ жизни». Мечта, ставшая реальностью. В селе Чечилхи открыли первую водопроводную линию. Бесконтактное боевое искусство. Боец клуба «Ахмат» Джабраил Дузаев готовится к Кубку России по ушу. Свой воскресный выходной глава региона провел в окружении сыновей племянника. Вместе с ними он посетил конюшни и заповедник в Гудермесском районе. Особое внимание уделили тому, как идет подготовка скакунов к предстоящим скачкам, а также проверили условия содержания животных и птиц. Адам Хаджиев с подробностями. В Гудермесской конюшне в разные годы содержались одни из лучших скакунов во всем мире. Высокую планку она держит и сейчас. Рамзан Кадыров решил проведать питомцев. Вместе со своим племянниками и 3 сыновьями он проверил, в каком состоянии находятся лошади. Глава республики особенно трепетно относится к лошадям. Он их любит сам и прививает это чувство другим. В прошлом году на скачках в Гудермесе он подарил 11 чистокровных скакунов любителям конного спорта. На ипподроме чеченские скакуны всегда фавориты. В мире редко, когда проходят скачки, где они не заняли бы призовые места. У нас было приобретение от Лема Дропкида, от Керлина, от Эфит Алекса, от Альбеза Сонга, от Арча. Мы в этом году купили 5 голов. На своих тоже есть доморошенные, которые здесь выросли тоже. Уже в тренинге 5 голов тоже. 2 от Индиан Джемисона, от Апулея есть, от Джасила есть, от нашего дербиста. Вот, свои тоже уже есть у нас. И по работе тоже очень хорошо ходят. Свое превосходство эти лошади скоро будут доказывать на скачках в Объединенных Арабских Эмиратах. Там пройдет Кубок Дубая. Побывал Рамзан Кадыров и в Гудермесском заповеднике. Он насчитывает около 500 оленей самых разных видов. На этой территории собраны самые разнообразные животные. Дикие утки, гуси, фазаны, куропатки, павлины и лебеди. И это не все обитатели заказника. Глава республики вместе с сыновьями на машине объезжают территорию заповедника. По дороге можно увидеть много диких зверей. Дети главы региона были воодушевлены увиденной картиной, где еще можно лицезреть столько животных в одном месте. Некоторых обитателей заповедника удалось даже потрогать. Клетку, в которой растили фазанов, мгновенно опустела, когда туда зашел Рамзан Кадыров. Всех птиц отпустили на волю. Раз, два, три. Животные в Гудермесском заповеднике находятся под чуткой заботой Рамзана Кадырова. Проезжая на машине, глава республики заметил отросшие копыта горного козла. Он немедленно поручил работникам заповедника привести их в надлежащий вид. Наблюдали дети и за кормлением львов. Для них, как всегда, припасены несколько туш мяса. Завершая поездку по заповеднику, Рамзан Кадыров вместе с сыновьями и племянником отведали шашлыка на свежем воздухе. Адам Хаджиев, Абубакар Зубайраев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Вопросы противодействия наркомании и алкоголизма обсуждались сегодня в Чеченском госуниверситете. Здесь открылась ассамблея «Молодежь Чечни за здоровый образ жизни». Она собрала студентов вузов и активистов молодежных организаций. Участники отметили вклад Рамзана Кадырова в успешную реализацию программ, направленных на пропаганду здорового образа жизни. Все подробности у Исмы Нагацаевой.
На молодежной ассамблее по большей части говорили об опыте республики в борьбе с наркоманией и алкоголизмом. От лица Рамзана Кадырова выступил руководитель администрации главы и правительства Магомед Даудов. Действительно, нашим главным богатством является здоровье, сильная, духовно зрелая молодежь. Именно таким должно быть новое поколение нашей республики, которому завтра предстоит продолжить курс нашего первого президента, героя России Ахмада Хаджи Кадырова, а также развивать республику и Россию, защищать нашу Родину от любых посягательств. Глава Чеченской республики, герой России Ахмад Кадыров. Чечня, пожалуй, один из немногих субъектов России, где здоровый образ жизни не просто лозунг, а цель, которую успешно реализует руководство региона. Во главе борьбы с негативными явлениями стал лично Рамзан Кадыров. За это был удостоен звания первого номинанта премии Российской наркологической лиги. Общероссийская общественная организация «Российская наркологическая лига» приняла решение об учреждении и установлении такой премии, как «Человек года» в борьбе и в профилактике с наркоманией, алкоголизмом в стране. И когда мы обсуждали, кто может быть первым номинантом по итогам 2014 года, мы единодушно решили, что это должен быть глава Республики Чечни, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Мы абсолютно солидарны с его точкой зрения, что наркомания и алкоголизм должны быть приравнены к терроризму. И мы знаем, что Рамзан Ахматович последовательный, абсолютный поборник борьбы с наркоманией, с терроризмом, как на личном уровне, так и на государственном уровне. Физическое здоровье и духовное начало. Некоторые молодые люди умышленно губят в себе эти главные человеческие ценности психотропными веществами, сказал муфти республики. Наркомания в Чечне приравнена к терроризму. Это зло, с которым нужно бороться до полного искоренения, говорят правоохранители. В этой борьбе не может быть сторонних наблюдателей и равнодушных. Борьба с незаконным оборотом наркотиков является одним из приоритетных направлений оперативно-служебной деятельности МВД по Чеченской республике. Уверен, что в дальнейшем наши взаимодействия будут только укрепляться. И программою нашей чужды, России одан, задачу дан, Европе западе дан, Здесь же Российская наркологическая лига наградила почетными грамотами представителей исполнительной власти и молодежи, активно выступающих за здоровый образ жизни. Ясмина Гацаева, Таймир Хаджиев. Новости. Главная проблема жителей высокогорного села Чечилхи осталась позади. Впервые в истории населенного пункта здесь провели водопровод. Централизованное водоснабжение построили после поручения главы региона. А проблема, которая теперь осталась в прошлом. Репортаж нашего корреспондента. Этому событию предшествовала интересная история, которая стала поводом главного торжества – семьи одного из местных жителей – свадьбы. خدعت باش وتريوش باش خزشت انا خزشت لا بس لا ده ما باتش علوم زان اخماتش خيد عليه تغن خيس عقيتي حوقيتي دادي Водопровода в селе Чечилхи не было за всю историю его образования. Десятилетиями люди пили воду из родников или возили из соседних сел. Но теперь проблема в прошлом.
Накопитель объемов 30 кубов поставили на самой вершине. Трубопровод длиной 9 километров провели из села Даттах. Центральную линию проложили через все село до самой мечети, которую, кстати, тоже построили недавно за счет средств фонда имени Ахмада Хаджи Кадырова. Сегодняшнее событие для местных жителей стало огромным праздником. Поздравить жителей Чечерхи с таким праздником приехало и много гостей. Сельчане рассказывают, что несмотря на непростые условия жизни, они не покинули землю предков. В самые сложные времена их поддерживали члены семьи Кадыровых. دحر إبا عندلش هريوت دل إيز مصدونا يوهر يوش يارش يسير هر دنيا قول دل شانا نخشي مخكن سول ديك باتشاوي نواس هر دنيا دو خلص نخشي باتشان سول ديك باتشاو ورواس واسوس قولنش دال يوين لا تويل دال يوين إيش مول واسوس قولنش دال تسوى ديش دول غلق دال ساغ دويلتي أيمان يساغ دويل شنين ساغ دويل. Это уже второе подобное собрание в районе за последний месяц. Чуть ранее свой первый водопровод открывали и в соседнем Зандаке. Тогда же глава республики поручил провести воду в Чечерхи. Несмотря на горный ландшафт и погодные условия, водопроводу удалось проложить всего за 13 дней. Осталось лишь сделать разводку. Уже материал водный вопрос Чечерхи практически решен, впрочем, как и семейный вопрос молодоженов. По этому случаю жители села решили преподнести им свой подарок. Строительство нового дома решили начать сегодня же. И буквально за считанные часы сделали разбивку и вырыли траншеи для фундамента. Алхазур Керимов, Муса Истамиров, Джамал Хаджалиев. Новости. В республике уже второй год реализуется проект «Муниципальный депутат», цель которого – формирование прямого диалога власти и общества. Теперь за каждым депутатом закреплен определенный сектор, где ежедневно проходит прием граждан. В подробностях проекта разбиралась Динара Мурадова. Проект «Муниципальный депутат» в Чечне реализуется с прошлого года. За каждым народным избранником закреплен определенный сектор, где ежедневно проходит прием граждан. Олег Талгириев представляет интересы жителей Ленинского района. Вопросы, с которыми обращаются горожане, самые разные. От помощи в подготовке различных документов до социальной поддержки. В приемном в Ленинском районе там есть специально у главы города сделан плакат, и там написано дни, когда мы принимаем, и телефон. Но они могут в любое время позвонить. Когда они звонят, мы отвлекаемся, все депутаты. Мы им помогаем, какие документы подготовить. Направляем МФЦ, с ними переговоры ведем. Какие-то договоры у нас есть с ними, чтобы люди пришли, чтобы они не стояли на очереди, чтобы они обслужили на хорошем уровне. Это первый проект в России, формирующий прямой диалог власти и общества. Он был разработан в рамках поручения главы региона. Его презентация уже прошла в Москве и Крыму. Мы получаем отзывы от других субъектов. Регионы, в частности, Башкортостан, Ульяновская область, Волгоградская область, Москва. Просто слова одобрения выразила Совет муниципального образования Москвы. Остальные готовы у себя его реализовать. Чтобы жители того или иного района знали своих депутатов, плакаты с фотографиями и контактами народных избранников развешаны по всей республике. Работа представителей власти будет совершенствоваться и дальше, отмечают в Горсовете. Благодаря данному проекту у нас кардинально меняется подход в приеме граждан и участии
граждан, избирателей непосредственно в конкретных мероприятиях, задачах на местах, в муниципалитетах. Между тем, жители республики также могут принимать участие в публичных слушаниях, обсуждать вопросы социально-экономического развития или даже формирования бюджета. Такую активность населения в городском совете только приветствует. Динара Мурадова, Халид Мавсаев, Дани Хавхаров. Новости. Мы не были на той войне. В рамках всероссийской акции, приуроченной к 70-летию Великой Победы, Общественная палата России собирает цифровой интерактивный архив фотографий времен Великой Отечественной войны. Идею поддержали более 30 субъектов страны, среди которых и Чеченская Республика. В рабочую группу, которая занимается архивированием материала, вошли сотрудники различных министерств и ведомств, а также представители архивного управления правительства и военного комиссариата. В Доме профсоюзов они обсудили детали предстоящей работы. В годы выселения, потом в годы военных событий архивные материалы многие утеряны, но мы думаем, что то, что сохранилось и в архивном управлении, и у граждан наших, собирать и сделать из него какой-то богатый материал, который рассказывал вот о наших земляках, о наших чеченцах, русских, нагайцах, кто воевал. До 1 марта мы основную работу закончим. И к середине апреля уже будут переданы в федеральный центр наши вот эти все собранные материалы для обобщения. У героини нашего следующего сюжета непростая судьба. Нуржан Дараева, потерявшая 2 сыновей в военные годы и оставшись с единственным сыном-инвалидом на руках, нашла в себе силы быть полезной обществу. Даже будучи в преклонном возрасте, она каждое утро приводит городские улицы в порядок. С ней встретилась и пообщалась Зура Саламова. Каждое утро из обычной бабушки она перевоплощается в блюстителя чистоты. Надев свой рабочий жилет и взяв в руки метлу, Нуржан Дараева приводит городские улицы в порядок. Работать дворником после 60 лет нелегко. Каждое утро приходится помести двор многоэтажки и привести в порядок детскую площадку. А зимой работы, хоть и не часто, прибавляет снег. Нуржан здесь все знают и относятся с большим уважением. Часто приглашают на чай. Она всегда желанный гость, и ей всегда есть о чем рассказать. Работа помогает Нуржан пережить горе. 15 лет назад у нее погибло 2 сыновей. Младший прикован к кровати. Но женщина не унывает. За 10 лет работы она никогда не жаловалась на самочувствие. Активный образ жизни помогает ей оставаться здоровой и бодрой. Зура Саламова, Халид Мавсаев, Джамал Хаджалиев. Новости. Бойцы клуба «Беркут» блестяще выступили на международном турнире ACB 13 Poland. Соревнования проходили в польском городе Плотск. Молниеносным ударом Беслан Исаев отправил в нокаут Зезау Тратора. Также нокаутом своих соперников победили Арби Агуев и Эмирхан Адаев. Альберт Дураев, Висхан Амирханов и Расул Албасханов одержали победы болевыми и удушающими приемами. С победами наших спортсменов поздравил и глава региона. На своей странице в Инстаграм он поздравил руководителя спортклуба Майрбека Хасеева за воспитание волевых, сильных духом и крепких характером бойцов. Чеченские спортсмены в очередной раз доказали, что Чечня стала одним из главных центров России по подготовке чемпионов, отметил Кадыров. Место для совершенства еще есть, спортсмен не должен останавливаться в развитии, сказал глава региона. В эту субботу в Ростове пройдет Кубок России по УШУ. К нему готовится и наш спортсмен, боец клуба «Ахмат» Джабраил Дузаев. В копилке его достижений множество титулов, среди которых и победы на чемпионате мира. За подготовкой наблюдал Хамзат Аюбов. Сотрудник ГИБДД Джабраил Дузаев уже 2 года совмещает службу со спортом. 2 рабочих у него сменяются не выходными днями, а тренировочными. Тяжелый труд дал свои плоды. Молодой человек скопил немало золота. Среди многочисленных наград он показывает самую ценную – Кубок чемпиона мира по ушу саньда. Ахшара готовится на чемпионат мира. Шиди балгадуса, шиди цадуса, балгаошхана, халосон тренировка, 60 халошосон тренировка, юхус цавече цад тренировка, аюрен се спортзал чуется, легкий тренировка. Больших результатов Джабраил добился и в других видах спорта – панкратиону, кудо, боевому самбо и смешанным единоборством. Немало своих медалей спортсмен даже раздал друзьям и знакомым. Раньше этот уголок занимал вдвое больше места.
Большинство наград Джабраила по разным причинам потерялись, в основном во время войны. Из сохранившихся самый старый диплом вот этот. Его спортсмен завоевал в 2007 году на открытом чемпионате Юга России по карате Сётокан. Все свои достижения Джабраил Дузаев посвящает своему дедушке, с которым и связано начало его спортивной карьеры. Спортом заниматься день вечер, так отсюда спортное наклонение из оюлш и дизеш версусу. Асундели Джабраил вين حلقة طعم بال حلقة نور إنرجي أول شيوخي спортивный школ. Эти спортивные школы балх авуди чан дa'ви кс аво чан савалош. Юхад дa'ви лир ас пришо ялша ичтен долчхан дер. О восприимчивый верхуман. Ахалла верир. Очередной большой турнир, к которому готовится Джабраил Дузаев, пройдет уже 6 февраля. В Ростове чемпион мира спорит Кубок России по ушу саньда. В преддверии этого старта боец клуба «Ахмат» тренируется каждый день. Наставники уверены, спортсмена ждет большой успех. Под руководством Бачая Руслана готовится дешу. Состояние дика ютин кахуек шу ахие гарбог да хазнех сан хазпахат дешу. Вين хагу что суртиха из-за чего дикато и Аллах етхонес. На подготовку к турниру у Дузаева было чуть больше месяца. 17 декабря спортсмен участвовал во всероссийском турнире по комплексному единоборству имени Ахмата Хаджи Кадырова. Заняв там первое место, уже через 3 дня у Джабраила прошел 7-й профессиональный бой в рамках 4-го Кубка Федерации комбат самообороны России. Главный поединок вечера продлился не больше 2 раундов. Опытного Николая Радченко Джабраил победил зрелищным нокаутом, получив тем самым золотой пояс Башкортостана. Травма и нервы. Травма бельшлезен. Травма и нервы. Это соревнование. Что санда соревнование. Каждый шарас. Соревнование. Что сатига. Всегда я вижу, что соревнование. Пропустите еще. Saya уверен, что я чемпион был, да, делаешь так не доходит. До начала Кубка России по ушу саньда в Ростове остается несколько дней. Друзья, спортсмены Джабраила, тренирующиеся вместе с ним, верят только в победный результат. Джабраил, спортсмену, орден, ахвик, швангуша, отрабатывает постоянно. Я хочу ему пожелать удачи, прежде всего, мне бы хотелось в дальнейшем пожелать в его карьере очень ярких побед. По возвращении с Ростова спортсмену нужно будет готовиться к следующему старту. В апреле чемпиона мира по ушу ждет другой турнир – чемпионат мира по сейф-комбату. Основной акцент и здесь, и в Ростове Джабраил ставит на свою коронную вертушку. Хамзат Аюбов, Адам Чукуев, Тамерлан Арсанукаев. Новости. На этом у меня все. Я желаю вам удачи и до встречи на телеканале Грозный.